Можно? Можно? Добрый день, Вадим Киев. Вот у нас сейчас в Киеве такой моментум. Значит, у нас есть Киев Рада, то есть Совет, да, парламент Киева. И как бы по Конституции было так, что их срок уже прошел, но Конституционный суд решил, что они все-таки продолжают свои полномочия. И вот у нас для всей Украины это важно. Например, два года назад изменился закон о градостроении, местобудовании, в который просто ограничивает наши права. То есть право определять под домом, будет ли у тебя дерево, фонарь, ларек, киоск. То есть даже органы самоорганизации населения сегодня не имеют права вмешиваться в, градоустройство, в процесс градоустройства. И вот как вы посоветуете нам, как вот депутат парламента вот 19 числа в Киеве моментом 19 августа этого года, то есть заседание, очередная попытка, то есть уже две попытки было, мы блокировали, и вот очередная попытка Киеврады которое большинство, которое было как бы вроде бы оппозиционным, которые пришли в помаранчевую революцию и сейчас вот очень перекинулись в лагерь власти и как нам поступить? блокировать или дать им ход, потому что конституционный шут решил? И можем ли мы в Евросоюзе оспаривать такие законы, которые нарушают наши права, как закон о градостроении в частности? Это точно касается того, что я говорил про Магдебург, Магдебургскому праву. Другого выхода нет. Я на 100% уверен, что Украина не будет изменяться, если сегодня не решит идти в Евросоюз. Но что подробности посоветовать, это очень трудно. Но я думаю, что надо использовать в 100% свои права. Использовать в 100% свои права, но это обозначает и играть политически в рамках Рады, и вносить это на уровень э, парламентов, и говорить об этом э, иностранным наблюдателям, которых много в Украине, в разных контекстах. Э, я никогда не советовал бы быть в таких, таких ситуациях пассивным. Использовать свои права в рамках прав Украины и пристраиваться в Евросоюз. Поэтому я думаю, я даже не об этом думал, когда вам говорил, что э, так важно для меня этот юридический аспект евроинтеграции, на который много людей не как бы не смотрят, спрашивают про деньги. Самое, самое важное это право. Если вы будете иметь право, если будет защита права, даже... І дії не будуть проблем. Благодарю. Е, останнє питання. Ну, це скоріше навіть на питання. Я хотів подякувати всім е, учасникам, всім організаторам цього конкурсу, е, всім діячам, е, шановній делегації в Польщі, е, де добрий пан Пауль, Вітаю нашій сторонні українська. Е, я сам зільвова, так як і я дуже часто буваю в вашій, в вашій країні. Тобто.